офигеть. Ну ладно, полное место. Ара. Так, господа. Все, коробка. Ты охуел совсем, блядь, мужик, блядь. Пешеходный, блядь. Устра провалишь от него, а то убирать. Ебаный. Детка, знаешь, я целую петлю, в которой шею ты мою обвязала. Он его отец и его. Вот. Ну, как сказать, песня-то про поколение, можно сказать. То есть, когда приезжаешь утром, приезжаешь и видишь, что улица названа именем парня, который ты видел с кем-то в пионерском лагере, даже чуть не повздорил в свое время. Ну, детские чисто вот эти воспоминания. Минобрнауки подготовят новую стратегию воспитания детей, хотят сделать патриотичными, толерантными и законопослушными. Подробности на Business FM. Пока еще едем. Гипотетическая сила! Ты че, ебаный ты в рот, блядь? Заебись нахуй! Баран, блядь! Женщина за рулем. Девушка за рулем. Пошли, скажи. Подожди.
Подожди, ничего не говори, у нас ничего нет. Некси он купил. Он желтый, Некси, смотри, как он смял. Блин. Зачем вы мои документы? Ну, что у вас это незаконное завладение транспортом на территории города Харькова? Есть у вас бумажечка, где указано, что Chevrolet Cruz, и им завладели? Профилактика, вы понимаете, слово профилактика и завладение. Я понимаю правила дорожного движения, в котором указано, что автомобиль останавливается при нарушении правил дорожного движения, автомобиль останавливается при повреждении лакопокрасочного поверхности, да. При отсутствии номера, либо неисправности автомобиля. Для остановки. Если у вас есть документ о том, что Chevrolet Cruze был в городе Харькове угнан. 4 пункт правил дорожного движения вам знаком? И что там указано? Принесите правила дорожного движения, сейчас прочитаем. Вы же знаете. Вы же у вас есть правила дорожного движения, пожалуйста, принесите, мы его сейчас прочитаем. Конечно, есть. Принесите, пожалуйста. Вы же обязаны их знать, у вас водительское удостоверение есть? Принесите, пожалуйста, правила дорожного движения, я с вами с удовольствием их прочитаю, я ознакомлюсь с новыми обновлениями. Я удостоверение, я водительское удостоверение и регистрационный документ обязан. Молодцы. Красиво поставили свой автомобиль. Умнички. Красавцы вообще.